Це кажуть самі мешканці і додають те, що е, ці перетворення мали місце. Вагому роль відіграв депутат Вінницької міської ради по 21-му виборчому округу Володимир Петрович Васильєв. Втім, багато проблем залишилось. каже Володимир Петрович, які вони та що робиться для того, щоб їх вирішити. Про це Володимир Петрович розкаже сьогодні. У студії Вітаю вас, Володимир Петрович. У нашій студії здравствуйте, Слава. Здравствуйте, дорогі тіле -ті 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 -ті. Ну а починаємо так. нашу програму з десь. Дивимось. Васіл Володимир Петрович народився 29 січня 1942 року в місті Омск в сім'ї військовослужбовця. В 1965 році закінчив Томський політехнічний інститут за спеціальністю інженер-електромеханік. Працював майстром, старшим технологом, інженером-конструктором, головним конструктором, головним інженером на оборонних підприємствах з 1996 року. Генеральний директор підприємства Авіс з 2002 року по 2006 рік депутат. Депутат Вінницької міської ради з 2006 року по 2010 рік депутат Вінницької обласної ради у Вінницькій міській раді шостого скликання депутат по 21-му виборчому округу, одружений, має дочку та двох онуків. Володимир Петровичу, я як автор програми «Округ в Окру'єктивів, спілкуючись з людьми з різних мікрорайонів, переконував в тому, що зміни відбуваються на краще там, де люди активні, де люди ініціативні. Побувавши на 21-му виборчому окрузі, я ще раз в цьому пересвідчилась і пропоную переконатися в цьому глядачі. Дивимося життє. Прибузький мікрорайону Сабарів сьогодні він повністю освітлений. А ще декілька років тому, за словами місцевої жительки Віри Кирилової, про це годі було й мріяти. Куди ми не зверталися кі інстанції, освітлення не було. Обіцяли, обіцяли і так і не провели. Але як Володимир Петрович став над депутатом, ми звернулися до нього, розказали свою проблему, і проблема вирішилася буквально за пару місяців. Зараз світло видно, горить цілу ніч воно там його не виключають. І дуже добре. Всі люди говорять велике спасіба. Віра Кирилова очолює комітет мікрорайону Сабарів. Каже, вирішити багато питань допомагає депутат округу Володимир Васильєв. З чим би люди не зверталися до Володимира Петровича, ніколи відказу немає ні в чому. От поламався водопровод у нас тут. Петрович, дайте трактора, будь ласка, Прорвало десь трубу, дайте трактора. Зима була сурова, снігу багато. Петрович, прогорніть дороги, пожалуйста, дають грейдер, прогортають. Загрузла в нас була мусорна машина. Петрович, машина загрузла, поможіть. Будь ласка, дав трактора. Вивко нема газу, ще деякі буде. Є що не гази в Сабарові Петрович, дайте дров, людям треба палити. Будь ласка, на Вишневій там у нас був злив з організації, прамо людям в гараж. Вони не могли як злива, дощ не могли пройти. Петрович, поможіть. Петрович туди ходив мабуть, разів з десять начальника, якщо не більше. Все переробив, зробив злив з другу сторону. Люди теж дякують. Вже не тече ні в гаражі ні, ні їм на дорогу. Раніше ну, автобусів не було, 11-й не. Не ходив зараз автобуси в нас, ходили, маршрутки вокзальні оці зробили, хоч вони безпільгові, але їздять дуже добре, проблем немає зараз з транспортом, люди скарг не, не дають. Вдячна пані Віра і за те, що Володимир Васильів завжди відгукується на прохання допомогти інвалідам, ветеранам і навіть найменшим мешканцям Сабарова, які відвідують місцевий садочок. Садочок у нас був маленький, не було спальні в дітей, не було де спортивної залу, не було нічого. Звернулися до Петровича. Все добудували садочок, і зараз є в дітей. І спальня хороша, не вже не розкладушки розкладають, а сплять дітки на кроватях. Всі мешканці мікрорайону Сабарів дуже вдячні Володимиру Петровичу Васильєву, тому що ним було зроблено дуже досить багато роботи. Це і світло в нашому мікрорайоні, це і зараз там дороги вже починають будуватися. Ну і звичайно, гордість всіх сабарівчан, гордість мене, як завідуючи дитячим садочком. Це оця прибудова. Черга досить велика в мікрорайоні, дітей дуже багато. І садочок такий нетиповий, ще до революційної забудови. Старенький. Але ми його всіма силами, і завдяки мешканцям району і Володимиру Петровичу. Ми дуже щиро вдячні за те, що ми всіма так спільними і зусиллями. Ми підтримуємо тут і порядок, і в нас взагалі в садочок зайдеш, то всі кажуть, як вас, як вас затишно, як вас гарно, як вас мило, по сімейному так затишно. У нас не було ні спортивного залу, ні музичного, ні спальні для дітей старшої групи. І, звичайно, це велика радість, велика подяка. І цього люди ніколи не забудуть. Переймається Володимир Василів питанням виховання і дозвілля діток, які мешкають і в мікрорайоні Пірогова, що також входить до округу 21. Тут за сприяння депутата був встановлений дитячий майданчик. Діток у нас ввечері збирається до чоловік 50-60, а в виходні дні це в будні дні. А в виходні буває дві-три сотні дітей граються тут. Ми ще хотіли б її обгородити, звісно, бо діти ви так потихеньку теж збираємося діньгами, то пісок чи ще щось привезти, то ми ну ми могли підійти до депутата і кажуть, ну що вже ми не скажемося по цих 20-10 рублів, щоб купити цей машину піску. За словами пані Анастасії, Володимир Васильів допоміг їй. І коли вона звернулась до нього з особистого питання. У мене, наприклад, дитина інвалід. Коли мені не бракує коштів, я підійду, він мені ніколи не відкаже. Наприклад, я після операції теж зверталася, він мені теж допоміг коштами. Ніколи не відкаже, в якому вопросі не підійдеш до нього, завжди він поможе. Володимире Петровичу, побуваши на вашому окрузі, мене підкорила одна з героїн сюжету Віра Кирилова, голова комітету мікрорайону Сабарів. Вона настільки енергійна, а головне, вона не байдужа. Мені здається, що вам, як депутату, от, от такі люди вони дуже допомагають у роботі, Так, да, безусловно. Віра Васильівна вважаю, що це, мабуть,... лучший руководитель квартального комитета, на мой взгляд, в Венеции. Она знает всех в Сабаре, она, работ... она там живет давно, она была там долго секретарем, квартального комитета. И несмотря на то, что она работала на серьезной работе и была там отличным специалистом на масло и она при этом успевала и здесь общественную работу. А сейчас она, как глава квартального комитета, она знает всех. Она настолько переймается да, проблемами. Она всем да? очень вот именно с душой ко всему относится. И любой вопрос, который возникает где-то у жителей Сабарова, он ей как родной становится, она поэтому обращается все время, надо там, надо там, и поэтому так, таким людям не помочь нельзя, потому что ну, видно, что люди болеют за дело и за свой округ, где они, так сказать, за, за это ответственны. Намечено взять и иные героиня нашего сюжета. Мария Рудюк, заведующая садочком номер пятьдесят адже завдяки ее инициативности и вашей помощи сейчас детки перебывают в более меньш нормальных условиях. Да, Мария Николаевна, конечно, тоже очень ответственный человек. Она, видно было из сюжета, как она болеет действительно за свое дело, как она любит детей, поэтому к ней также все относятся. И когда это было еще в первую каденцию мою депутатскую. Она обратилась с этим вопросом о том, что нет спальни, и я посмотрел, как эти детки на раскладушках там ютятся. То э, оставить это, конечно, так было нельзя. К счастью, тогда было не такое тяжелое время и предприятие, которое я возглавлял, имело тогда возможность вложить деньги. Мы около 100 тысяч тогда потратили для того, чтобы эту спальню построить. Там, конечно, были и другие спонсоры, которые потом мебель завозили, и угу. но э, строительство это да, mm -hmm. удалось тогда осуществить. И сегодня, конечно, там детям ну, намного вольготнее, чем было того. Это опять-таки благодаря настойчивости той же Марии Николаевны. Володимир Петрович, вот когда вдается вот реализовать вот такие вот, что вы чувствуете? Ну, безусловно, когда видишь, что что-то удалось, что сделали то, что людям э, помогает, то, что э, видно, что, так сказать, о них где-то позаботились, безусловно, Приємно і, без словно, бачиш, э, що не зря, тоді вже займаєшся цим делом. Угу. Uh -huh. От а я депутат вже, блягаю, третій созив, і це, звичайно, завжди, коли бачиш результати, завжди дуже э, приємно. Володимире Петровичу, специфіка вашого округу в тому, що до нього входять два мікрорайони Сабарів і Порогово. Це приватний сектор. Я так розумію, що там схожі проблеми. Які саме? Проблем много схожих. Ну, во-первых, с самого начала это было это качество дорог. Они требовали улучшения. И благодаря тому, что команда, которая, так сказать, вместе с которой я пришел после выборов суда депутатом, во главе с Гроссманом Владимиром Борисовичем, смогла организовать работу так, что эти проблемы по дорогам мы практически э, основные решили. Есть еще, конечно, чем заниматься, но эти проблемы тоже будут решены. А благодаря тому, что командная наша работа так, э, позволила э, привлечь, так сказать, и средства, где надо, и организовать... Э, то, что необходимо, то получается результат. Сегодня много таких проблем общих было, как по осветлению. Это когда я пришел, было несколько таких улиц и в Пирогово, вот Прибужский переулок был в Сабарове, были отдельные там возле домов тоже темные места. Вот, но на сегодня практически все эти вопросы уже решены. Тоже благодаря тому, что при обращении жители обращаются ко мне, Через меня идет работа уже, так сказать, с горисполкомом, с департаментами горосполкома. Вот. И благодаря тому, что поддержка командно ощущается, получается результат. Вы говорили до эфира про то, что есть некоторые проблемные вопросы в микрорайоне Пирогово. Да. Такой, на сегодня там два, я считаю, таких проблемных питания, которые нам нужно решать чем быстрее. Это, во-первых, клуб в поселке Пирогова. Он на сегодня, ну, туда приходишь на прием, я веду прием и в Пирогово, и в Сабарове. Вот то, когда приходишь на прием в клуб Пирогова, ну, просто неприятно. Это разварено, будем говорить, а не клуб. И э, реконструкция, ремонт этого клуба была поставлена, так сказать, как задача перед нами избирателями при выборах, и мы эту задачу решаем. Значит, на сегодня уже разработана на каштуринская документация, она находится на экспертизе в институте, вот, и э, выделены первые 500 тысяч гривен для того, чтобы эти работы по проектам и закончить. И сегодня, э, к сожалению, как во всей Украине в казначействе эти проблемы с деньгами, так и у нас, и поэтому эти деньги пока получить э, не можем. Вот. Но я надеюсь, что все-таки подвижка тут будет. Второй вопрос там сложный в Пирогово, это необходимо сделать отделение семейной медицины. Почему именно мы говорим, что в Пирогово нужно сделать? Ну, что в общем в Сабарове тоже это необходимо, но в Пирогово на сегодня есть здание, Пирогово 161 -а, где есть пристройка, которую можно для этого использовать. И это тоже стоит у нас в плане, вот, но на сегодня опять те же проблемы пока с деньгами не позволяют это сейчас сделать, но я думаю, что... Э 14-й, 15-й год окончательно этот вопрос тоже будет решен. Я думаю, люди с разумением до этого ставятся. Понимают, конечно, да. Вот, а это то, что очень надо. А при реконструкции клуба, который начнется уже, возможно, в этом году, там останется и аптека, которая сегодня там сделали, хорошую аптеку для жителей Пирогова. И там будет и, и возможность разместить и совет ветеранов. И прием там вести, и квартальный комитет проводить заседания. То есть это, и там мероприятия какие-то типа концертов, что-то такое в зале тоже можно будет делать. Поэтому это тоже очень надо сегодня. Кстати, в Сабарове год назад реконструкцию клуба закончили. И сегодня там можно провести и нормальное мероприятие, и с концертом кто-то может выступить. То есть житель там в этом плане уже доволен. Володимир Петрович, одним из актуальных и в одночасье проблемных вопросов есть вопрос асфальтирования дорог. Вы просто частково сказали, что за два половиной года удалось сделать в этом плане и что планируется? Много, в принципе, сделано уже, я считаю. Ну, во-первых, асфальтирована полностью улица Черняховского. Она на сегодня в хорошем состоянии. Там кое-где, когда появляются вопросы, ее просто подделывают и все. Это просто начинает от самого... Низа и доверху это улица Червяховская территория в отличном состоянии. Проведен ремонт дороги Карбушева, частично улицы Королева. Значит, сделаны э, ремонты дорог на э, улице Корничука и еще ряд улиц, но много улиц еще требуют. Э, вложение туда сил и средств. Есть, конечно, такие улицы, где ну, чисто частный сектор, там у нас большинство. Там, конечно, для того, чтобы, учитывая сложности с бюджетом, для того, чтобы это быстрее сделать, Необходимо было бы софинансирование долевающих да, до мешканцев. Эти вопросы мы пытаемся решать, они не так просто решаются. Сегодня достаточно напряженная ситуация угу. у людей с деньгами. Но все-таки думаю, что эти вопросы тоже будут решены. На сегодня в Пирогово идет канализование улиц именно по этому принципу 50 на 50. И часть улиц уже канализована, а несколько улиц ждет в своей очереди. И там сейчас вот мы 9 числа будем проводить собрание по канализованию улиц Комарова, Королева, Подильской. Корничука, и тоже будем с людьми говорить о том, чтобы вот на это пошли на софинансирование, тогда это будет сделано. Быстрее. А как вообще люди ставятся до программы спфинансирования, чи погодятся они вкладывать свои деньги? Люди с пониманием к этому относятся, потому что знают о том, что бюджет не резиновый, и все сделать невозможно. Да, невозможно все охватить. Но есть, конечно, люди, у которых просто трудное материальное положение, они, к сожалению... Ну, не готовы к этому. В основном же большинство людей, те, которые хотят, чтобы результат был, на это идут. Ну, не будем говорить с радостью, но с пониманием. И э, такие работы уже на многих улицах проведены. А этому. вы как депутат можете, допомогти таким людям, у которых материальные становище не позволяют? Вот наш депутатский фонд, который 35 тысяч э, имеет на год. Да, мажоритарный депутат такой, как я, значит, ну. Прямо скажу, сегодня прошло полгода, сегодня мы имеем, что у нас 4 июля. Я на последнем приеме, который был, этот, отдал последние деньги до копейки. Больше помочь нечем. Вот, но, а... Если в этом году больше не вырешится вопрос по дополнению фонда, мы его там поднимали, то тогда уже с следующего года, и будем смотреть именно, выделяя помощь, чтобы те люди, которые готовы принять участие в долевом, так сказать, в долевом этом, э, финансовании, финансовании чтобы mm -hmm. им помочь в первую очередь, если у них действительно очень сложная ситуация. Владимир Петрович, Оскільки у Вас два микрорайона в Вашем подпорядковании, то у Вас две приемальные, так? Да. Вы у меня, а, про це? У меня а, прием а, идет первую и третью среду по графику. Первую среду я принимаю в поселке Сабаров в клубе на улице Черняковской, и третью среду я принимаю в поселке Пирогов в том клубе, в который, конечно, неприятно заходить сегодня, но он будет скоро хороший, я надеюсь. Mm -hmm. Вот и люди на прием приходят туда не только за материальной помощью, есть другие вопросы там по э нехорошему питанию, в сети большие колебания, есть вопросы mm -hmm. там которые с соседями не могут найти вза взаимопонимание, там дерево mm -hmm. одного мешает другому, надо срезать, приходится этим тоже заниматься. То есть вопросы всякие бывают. В сюжете на початку программы шло и про то, что транспортное сполучение у микрорайоне Сабари сегодня более-менее таки нормально. А что в этом плане можно сказать про переговоры? Да, в э, микрорайоне Сабаров... У людей нет вопросов. Там э, вопро э, ходит хороший автобус вот, номер 11 и э, маршрутка, которая идет прямо до вокзала, то, что люди хотели с самого начала. Хоть она и экспрессовая, но людей это удовлетворяет. В поселке Пирогово сегодня положение, я думаю, еще лучше. Хоть это поселок больше микрорайон, но там на сегодня значит, автобусы 29, 17, 5 и 29Б. Туда ходять з різних місць. і маршрутки 18, 18Б. сьогодні. В общем, то от сколько я буваю на прийомах, вот в розговорах з керівником квартального комітету в Пірогово, жалоб на транспортні петрович. Багато депутатів у цій студії говорять про те, що те, що вдається виконати обіцянки перед своїми виборцями, це передусім командна робота. А самі мешканці це розуміють. Я думаю, да. Я во всяком случае, когда вот я встречаюсь с людьми э, и говорю, что это надо, это надо, я говорю, вы понимаете, что это все непросто, но у нас команда, мы пришли командой сюда, и мы. Перед выборами, когда то сказать, проводили работу, об этом рассказывали, и эта команда работает. И люди это видят. Многие, очень многие. Буквально вот вчера ко мне подходили люди, которые ну, знают просто меня. Владимир Петрович, вы Гройсмана видите, я говорю, вижу, конечно, вижу. Передайте ему, пожалуйста, большое спасибо за то, что делается в городе. Владимир Борисович сегодня пользуется большим уважением, и это очень заслуженно. Он не просто, так сказать, городской голова, который. Ну, по должности, он с душой относится к делу, и люди это чувствуют. Угу. Володимир... И результаты поэтому именно такие, которые мы сегодня видим, они очень, так сказать, заметны, эти результаты. Владимир Петрович, в сюжете снова же таки шла мова, также про дитячий майданчик. Сегодня с каждым роком э, их стає все больше и больше. Да. Вот э, в этом плане что планируется сделать? Значит, ну, вот на Мы да, широкий... видели в сюжете, что да. в Тирогово нам удалось сделать детскую площадку. Хотя тоже так, ну, пришлось э, настойчиво этим позаниматься, но результат есть. Сегодня на повестке дня стоит детская площадка в, в микрорайоне Сабаров. Она там тоже очень нужна, детей много, и ни одной такой площадки, где дети могли бы играть. Вопрос этот поставлен уже в план в этом году. Мы и с Владимиром Борисовичем, и с Сергеем Анатольевичем обговаривали и дали так сказать, людям слово, что в этом году мы площадку эту сделаем. Была проблема с выбором места. Не могли найти хорошего места, которое удовлетворяло всем древним. На сегодня такое место, я считаю, найдено, хотя по нему есть вопрос, что там было когда-то кладбище. Но кладбище там было 60 лет назад место в середине Сабарова, окружено домами, там никаких дорог, так сказать, безопасные, стоят большие деревья, то есть тень, то есть просто, ну, Бог велел, как говорится, там сделать детскую спортивную площадку. Я позавчера буквально с архитектурой туда выезжал, ребята посмотрели за архитектуру, они со мной, я думаю, согласились, сделали замеры, сейчас я жду решения от архитектуры, я думаю, оно будет положительное дальше, значит, с кем надо, согласуем, и э, уже, я к... Э, Броварнику Ступлю, говорить, так, с ножом в горло, чтобы эти работы, начинали, были буквально вот в горло, Володимир Петрович, огляду на те, что вы зараз говорите, от те, що вдалося здійснити, от воно вам легко якось було. А які складності у вас у роботі виникають ну, і, это в руці. Депутатсь... Когда, рассказываешь. когда это приходится оно не так легко, но просто треба проявлять настойчивость, надо проявлять так сказать, упорство. И тогда оно сдвигается. Но тяжело, почему в основном тяжело решать вопросы? Потому что проблемы с финансированием сегодня они понятны. Значит, в бюджете денег на все не хватает. А хочется сделать и то, и то, и то. Где взять эти деньги? Поэтому вот и надо выбирать, что вперед и что чуть-чуть должно подождать. Час нашего эфира добегает концу. Ваши поважение всем величанам. Ну что я могу сказать, дорогие вменичане? Желаю прежде всего всем крепкого здоровья, это главное. И учитывая, что у нас сегодня началось, активно началось следо, желаю вам в этот летний период хорошо отдохнуть, набраться сил и с новыми силами войти, так сказать, в зимний осенний период работать. Дякую, Володимир Петрович, за эту розмову. Дякую Спасибо. вам, шановные телеглядачи, за увагу. Это была программа «Округ в объективе». До новых встреч.